С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов. Раздел «Амбициозный человек». Сочетание колец, безымянный палец и мизинец. Больше всего ее привлекают попадающиеся на пути удачливые мужчины, которые кажутся счастливчиками или претендентами на великие свершения в будущем. Как бы ни складывались дела, она всегда считает себя главной движущей силой успеха своего мужа в обществе или на профессиональном поприще. Это идеальная кандидатка, способная обеспечить стремительный взлет карьеры будущего руководителя компании. Слышали о Хиллари Клинтон? Вот вам типичный пример подобной женщины. Одна неприятность. Если она добивается успеха в своем начинании, то часто впадает в столь безумную эйфорию, что начинает путать свой статус ракетного ускорителя для карьеры с сутью амбиций ее мужа. Тогда у нее появляется уверенность, что ее способности не только не уступают, но и превосходят качество супруга. В итоге такая женщина пытается заменить его, чтобы в свою очередь самостоятельно играть первые роли, что почти никогда не срабатывает. Есть ли у вас такая знакомая? Я вот лично не припомню. Подпишитесь на канал, и вы будете иметь доступ ко всем жестам, которые помогут вам понять собеседника, а не его слова. Всех благ, дорогой зритель! Узнаем о человеке все.